Бачимо, що дедалі інтенсивніше так би мовити, в публічному полі обговорюється потенційний дозвіл американців бити по аеродромах на території Росії. От напередодні президент Зеленський давав інтерв'ю американським змі, в якому він зазначив, що там системи Петріот не допоможуть нам особливо у боротьбі із російськими кабами. Ось лише знищення російських літаків, які носіями цих керованих авіабомб на аеродромах всередині самої Росії. Це дійсно може бути ефективним засобом протидії. То на ваш погляд, чи дійсно ми можемо очікувати, що найближчим часом це рішення може бути ухвалено? Або про що свідчить ось така інтенсифікація розмов довкола цього? Немножко поправлю верховного Діло в тому що патріоти та раз очень хорошо можуть работати проти Каба. пока их несут Су-34. Почему Патриот? Су-34 сбрасывает авиационную бомбу от 70 до 50 километров от линии боевого соприкосновения, но на высотах больше 10 километров. А он светится, как новогодняя елка. Су-34 довольно-таки большой самолет, бомбардировщик, который видит наши РТВ, радиотехнические войска. Естественно, Патриот его уничтожит однозначно. Вместе со всеми КАБами, еще не, не сброшенными, для выполнения боевой задачи. Потому вот здесь бы я чуть поспорил. Именно Патриот и именно в этой точке, на подходе к рубежу пуска, то есть в районе 100, от 100 до там, 80 километров, здесь надо их перехватывать. Патриот или СМТ, в зависимости от самого комплекса, ну а уничтожение допустим на аэродромах да для допустим для того чтобы получить разрешение на работу атакамсов 300 километровых по российской территории то это можно как аргумент приводить но поверьте россиянам дадут время на то чтобы они перебазировали свои самолеты на дальность больше 300 километров а после этого только дадут нам разрешение работать атакамсами на 300 километровую дальность так работают российско белодомовские связи. То есть там есть свои позвоночники типа Бернса и Салливана, которые тут же предупредят россиян, что там через три дня украинцам разрешат работать по вашим аэродромам, потому они снимутся и уйдут на дальности больше 300 километров, допустим, на тот же Энгель. Это уже 600 километров. После этого придется запрашивать уже работу на таких дальностях, с помощью джазмов, это когда и в 16 подойдут и опять передадут ли нам эти джазмы. Опять с такой же самой в конце концов и задачей, и действиями. Россиян предупредят, они уйдут за тысячу километров. Дело в том, что Су-34, это бомбардировщик с боевым радиусом больше тысячи километров. Ну пусть они там будут 40-50 минут лишних лететь, но тем не менее задачу Будут выполнять для того, чтобы отогнать российские самолеты от нашей территории, нам нужны тамагавки. Мы сколько с вами уже два года об этом говорим, то есть дальности от 1600 и дальше километров, вот тамагавки могут выполнять такого рода задачи, и тогда у россиян очень мало будет возможностей, значит, работать по нашей территории воздушными дальними средствами поражения, ну, с использованием таких бомбардировщиков или истребителей типа Су-35 или тех же Су-30. Таке політичне рішення на горизонті поки не видніється. А тим часом зараз ми бачимо, як російський диктатор заговорив про відновлення виробництва ракет середньої і малої дальності. Але як зазначають от, там зокрема наші мілітарі-аналітики, що Росія і так їх виробляла. То, на ваш погляд, для чого Путін зараз про це говорить і про що можуть свідчити плани окупантів? россияне пытаются сейчас выторговать лучшие условия для дальнейших действий для себя. То есть мы слышим от Лукашенко ядерные угрозы, то есть это передали, забрали у Медведева ядерную дубинку, передали Лукашенко, он просто выше, ее виднее, когда он подымает, его, ее намного виднее, чем Медведеву приходилось подпрыгивать чтобы показать, что у них есть ядерная дубинка. Но Лукашенко за счет своего роста, естественно, на ею машет, во-первых, выше, а во-вторых, с, амплитуд... с, амплитудой побольше. Та же самая картина, связанная и с такого рода угрозами о том, что они россияне начнут возрождать и такого рода м -м, дальности. Так они у них есть, они работают, у них есть эти ракеты. Просто еще раз подсветить, что они у них есть. ну, это опять, то есть в качестве устрашение, не более того, опять же, при принятии решения, допустим, по тем же атакамцам. То есть как только американские или наши западные партнеры начинают принимать решения по передаче нам либо дополнительной партии вооружений, либо об большей дальности, либо разрушительной способности, либо разрешения по работе по России, в этот же самый момент у россиян включается такой истерический механизм, пытаются они надавить на принятие решений. Не более того, то есть никто там ничего делать не будет дополнительного россиян. Они, еще раз повторюсь, они и так, же их, они и так их производят. Ну, і паралельно з цим американське видання Street Journal пише про те, що Україну та Росію очікує цитую смертельне літо, але жодна зі сторін не досягне вирішального прориву. І Тут журналісти з одного боку звертають увагу на те, що ну на полі бою, так суттєво ніхто не може прорвати оборону ні, Росія українську, ні україна російську. Але так само журналісти наводять ще і інформацію про зокрема повітряні атаки з одного боку далекобійними ракетами по тимчасово окупованому Криму і так само далекобійними дронами по території безпосередньо терикові Росії. Ну а Росіяни намагаються атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Ну і так само там певні військові позиції в глибоких тилах України. То на ваш погляд, чи ми можемо говорити, що і в цьому сенсі не лише коли мова йде про поле бою, а зокрема й про повітряні атаки, що тут теж є певний. Паритет, і жодній зі сторін не вдається ефективно переламати ситуацію на свій бік у Росіян в этом году то тобто, есть слово воєнна кампанія російської армії. Вона рассчитана как раз на создання прорыва на нескольких участках фронта, выхода на оперативный простор. И захвата Луганской, Донецкой областей, как минимум до границы этих, до административных границ этих областей. Это у них стратегический план. Он виден по тем действиям, которые проводят россияне, по тем наступательным действиям и по наличию и расположению резервов, которые как раз сейчас уже подтягиваются со 100-километровой глубины где-то на уровень дивизионной на глубины до 30-50 до километров. Они уже переформатируются, то как раз перед вот такого рода действиями. У россиян-то этот план есть, и как раз задача по выходу на границы, по захвату Донбасса полностью украинского. А у украинской армии таких задач в этом году точно не стоит, то есть наступательных каких-то операций. Для нас очень важно в этом году, исходя из, ну так сложилось, исходя из наличия сил, средств, которые у нас есть и которые мы можем располагать у нас стоит задача уничтожения армии противника в больших масштабах. То есть это одна из, кстати, основных задач любой обороняющейся армии. Уничтожение армии противника, естественно, освобождение территории – это уже следствие выполнения основной задачи. Поэтому для нас важно в, этом, в, этом, в этой летней кампании максимально уничтожить россиян, личного состава, техники, боеприпасов, систем управления, логистических цепочек, средств производства в том числе почему используется сейчас именно воздушная компонента максимально так как она дает как раз максимальный эффект дальние средства поражения без проведения наземных наступательных операций использования дальних средств поражения в большом количестве как раз и будет наносить россиянам да, этот нет. урон в, это одна из основных задач как раз на, на, этот, на это лето для нашей армии В Білорусі казали про те, що їхня країна буде готова застосувати нестратегічну ядерну зброю у разі загрози їхнього суверенітету та незалежності. Зрозуміло, що це все бряцання у стилі товариша Путіна, але все ж в центрі протидії дезінформації при нашому РНБО казали про те, що одна з цілей таких ІПСО – Білоруських зараз, зокрема, про те, що Україна нападе на Білорусь, це спробувати відтягнути сили до кордону Збройних сил України. Наскільки в зі стратегічної точки зору це має перспективу та сенс? З точки зору, коли відновляються ті ліни елементи ядерного шантажа, а це саме вони, то сложно предположить, что из-за этого будут оттянуты войска на каком-то тактическом уровне к тому или иному участку границы. И вообще важно понимать, что когда Беларусь и режим Лукашенко упоминает ядерное оружие. Ядерное же оружие не отдано ему в собственное распоряжение. Ядерное оружие является не только собственностью, но и полностью в распоряжении российских сил, которые там находятся. Поэтому они сами не могут принять решение о самостоятельном применении ядерного оружия в принципе. Это, насколько я понимаю, технически невозможно. А вот желание оттянуть каким-либо способом украинские войска в сторону белорусской границы, это желание понятно, но здесь э, одних разговоров мало. Если украинское, то есть разговоры разговорами, они, конечно, нагнетают, и вот мы с вами обсуждаем, а есть и другие аспекты теоретические, которые можно освободить, но здесь все упирается в разведывательную информацию. Если у украинского командования есть информация э, о том, что белорусы усиливают э, свою границу, и не только усиливают, но создается какая-то угрожающая конфигурация, угрожающая с точки зрения возможной наступательной операции, хотя бы локальной, то тогда не реагировать на это невозможно. Но это подобный подход, он актуален для любых ситуаций. Так вот, если нет каких-либо группировок, которые накапливаются на украинской границе, если нет переброски группировок, собственно, из России в Беларуси, дали ее накопление, то, в общем, причин для серьезного беспокойства с точки зрения возможного наступления нет и не должно быть. Соответственно, реакция должна быть спокойной. Ну а готовиться к тому, что в Беларуси как-нибудь и при каких-нибудь обстоятельствах может произойти такое наращивание, необходимо. Для этого нужно загодя готовить те или иные инженерные рубежи, минировать. Насколько я понимаю, в той или иной степени это происходит и происходило на украинско-белорусской границе. Но всегда нужно оценивать с точки зрения реальной перспективы намерения противника и что называется на земле. Есть усиление — это одно. Нет усиления — это в большей степени слова — но теоретически готовность к тому, что в Беларуси что-то произойдет и она будет представлять большую угрозу, такая готовность в Украине нужна, научены горьким опытом, поэтому тщательно следите и действовать по обстоятельствам. Якщо говорити про те, що це може бути там не пряма загроза, а е, риторика Путіна, яка зараз не працює щодо ядерних погроз, зараз Путін передав ось цю естафету зараз Білорусі. Наскільки реально, що погрози з боку Білорусі спрацюють, якщо говорити про те, що до прикладу там Білорусь, це вже там кордон з тією ж Польщею, до прикладу. Ну, в том-то и дело. Здесь важно это понимание. В тот момент, когда а, тактическое ядерное оружие отнюдь не отдано а, на откуп Лукашенко, а это все, в общем-то, прекрасно понимают, э, очевидно, кто является его хозяином. Его хозяином является Россия. И поэтому э, разговоры от Лукашенко, они не особо много чего добавляют. Высказывания России в этом отношении э, в той или иной степени всерьез воспринимаются. Это, в общем-то, медицинский факт. И надо же признать, что этот ядерный шантаж со стороны России, если мы оглянемся назад более чем на два года, с начала войны и до сих пор, он, в общем, частично работает. Многочисленные, многочисленные, скажем так, запреты украинцам использовать, ну не то, что многочисленные, запреты по украинцам использовать западное оружие по российской территории, которая частично снята на данный момент. Не поставки тех или иных систем вооружения или, скажем так, запоздалые решения с поставками э, тех или иных систем. Все эти э, решения западных стран, западных партнеров Украины принимались в том числе из-за того, я имею в виду ограничения, из-за того, что они опасаются эскалации с Россией. А эскалация с Россией подразумевается не просто какое-нибудь небольшое столкновение, а риск того самого ядерного столкновения, которого, последствия которого будут очень велики, которого поэтому очень-очень не хотят, даже если это вероятность мизерная. Поэтому, напоминая о своем ядерном оружии, о возможности его применения и так далее, Россия сполна эксплуатирует этот подход и к сожалению приходится констатировать что его воспринимают слишком серьезно хотя постепенно запад решается на определенные шаги и мы это видим в том числе с частичным разрешением бить по собственно российской территории так что частично это работает и путин и лукашенко и оба они вместе пытаются эксплуатировать эту возможность по максимуму Тож що давало і дає хоч якийсь результат, що називається гріх вибрас. Про дрони хотів поговорити ще з вами. Наш президент казав, що ми будемо удосконалювати та збільшувати виробництво ВПЛА. І хоч вони і зараз є далекобійними, проте порівняти потужність дрона і ракети складно. Але тут хочеться з іншого боку зайти. Дрони то дійсно залітають на тисячі кілометрів і обходять російські ППО і системи РЕБ. То, можливо, це не є панацеєю, не є повноцінною заміною ракети. Але може, це і є альтернативою такою. Так слабкою, але все ще альтернативою. Это в какой-то мере альтернатива. Ну важно сказати, що тут у кожного з этих типів боєприпасів є своя ниша. Они в чем-то друг друга заменяют, можно так сказать, но желательно иметь и то, и другое. Как мы видим, собственно, Россия этим и пользуется, Россия шахеды-136 это дешевое дальнобойное оружие со своими э, минусами, но и со своими плюсами дает России определенные козыря. И не зря они их за большие деньги приобретают в Иране. То же самое можно сказать об Украине в том плане, что если бы Украина обладала обширным арсеналом ракет крылатых и баллистических ракет достаточно точных и достаточно дальнобойных это было бы колоссальным козырем в его противостоянии с Россией причем в том числе и не только с точки зрения поражения конкретных объектов а возможно и с точки зрения взаимного сдерживания когда в России если бы знали что нам в объект X прилетит 50 ракет то, возможно, они бы воздерживались от ударов по некоторым объектам в Украине. Дроны, как мы видим, имеют свои плюсы, а плюсы — это, например, дешевизна и массовость. Это возможность менять маршрут. Это тот факт, что многие из них, что каждый дрон достаточно дешев, и поэтому даже при сбитии пяти там, из шести дронов затраты на поражение некоторых целей невелики. Тем не менее, мы видим и минусы. А минусы в том, что боеголовка, как правило, не очень тяжелая, и опять-таки они перехватываются с достаточно большой вероятностью поражения многих объектов именно из-за того, что боеголовка не соответствует вот тем вот, скажем так, требованиям, которые нужны для поражения. Соответственно, исключено или почти исключено. Конечно же, дальность полета, если не дальность полета, а длительность полета. Одно дело баллистическая ракета, которую трудно перехватить и которая летит считанные минуты. Другое дело дрон, который должен к объекту в России лететь много часов где-то в глубине. В общем, они друг друга дополняют. У дронов есть преимущество. В первую очередь это дешевизна и массовость. Однако ракет очень и очень недостает. И я нисколько не сомневаюсь, что в Украине продолжают работать, разрабатывать тему ракет как крылатых, видимо, на основе «Нептуна» противокорабельной ракеты, так и баллистических. Но эта задача очень сложная, тем более в условиях войны довести до оперативного статуса создать функциональную качественную ракету, а еще очень важно ее наладить ее довольно массовое производство. И все это в условиях войны, это очень непростая задача, но я предполагаю, что украинцы в этом плане продвинулись вперед. И это явно приоритетное направление. Но насколько покажет только практика и реальное применение этих ракет. В целом же, еще раз повторю, задачи очень сложные, в том числе касательно даже массового производства уже готового продукта. Якщо говорити про те, що все ж таки далекобійні ракети у нас є, це ті, які нам постачають зараз наші західні партнери, але немає на жаль дозволу бити в глиб території Росії, тобто є дозвіл на 100 кілометрів, і лише там звідки загроза. Президент України Володимир Зеленський у вчорашньому своєму інтерв'ю сказав, що ця історія нам є поміжною, тому що ми дійсно е вона допомогла знизити трішки напругу на харківському напрямку, але бачимо, що вчора зокрема знову прилетів. Фугасна авіабомба на по Харкову вдарила по терміналу нової пошти. Як ви оцінюєте, ось наскільки може бути е, найближчим часом політична воля наших партнерів дати нам можливість все ж таки застосовувати в глиб Росії далекобійну зброю? Тому що президент дуже е, чітко е, розповів, чому це важливо. Що керовані авіабомби, фугасні авіабомби е, Петріотом не зіб'є ж то зіб'єш, але е, петрі... ракети, ракет для е, зенітно ракетних комплексів у нас не так багато, і точно їх не вистачить на е, всі ті авіаційні бомби, які є в Росії. По-первых, це, звісно, очень важно. Очевидно, если ми говоримо в контексті аэродромов. На самом деле, не только об аэродромах речь. Є немало важких воєнних об'єктів російських, которые знаходяться в радіусі поражения тих же ракет. -атакам. И Storm Shadow, кстати, по поводу Storm Shadow тоже интересный момент. Дальность там около 300 километров, да, они привязаны к воздушным носителям, которым рискованно приближаться прямо к границе или прямо к линии фронта. Но несмотря на утверждение, что французы и британцы вроде как без ограничений разрешили использовать свое оружие, мы вроде бы не имеем подтверждений, по крайней мере, на основании открытых источников, применения этих ракет по России, тем более на такую полную глубину. Это интересный вопрос. Есть ли это разрешение, а может оно есть, но почему-то посчитали нецелесообразным их применять. В общем, интересный вопрос. Касательно атакам, конечно же, было бы очень важно ударить с точки зрения военной по российским аэродромам. Во-первых, если самолеты не укрыты а находятся там, то удалось бы нанести потери российской авиации, что уже не раз было, и это очень важно. А во-вторых, аэродромы либо бы, скажем так, функционировали менее эффективно, либо россияне вынуждены были перебросить авиацию подальше. И это опять-таки снизило бы... Ее интенсивность ее действий несколько. Но важно понимать, что и в этом случае это не значит, что не смогли бы швыряться вот такими планирующими бомбами на, по Харькову, например, или по объектам в районе линии фронта и по населенным пунктам. Да, им бы пришлось летать дальше. Это если бы они ушли с этих аэродромов обстреливают. Дальше это значит больше топлива, меньше времени на цели. Но это, не пред... это осложнило бы им действие, но не предотвратило их. Тем не менее, осложнить действия. Это тоже очень важно. Э, война это э, война, и успех в войне это разного, это масса таких кирпичиков, из которых складывается конструкция. Усложнил чуть-чуть действия противника, заставил его отвлечь ресурсы, нанес ему какие-то потери. Э, это уже серьезный плюс, и где-то тебе добавилось. Э, в общем, э, тут прогнозировать, однако, политические решения, а в данном случае мы говорим о Соединенных Штатах. Это сложно. Есть те, кто в Америке приближены к администрации Байдена, кто за такое разрешение. Но мы знаем, что в целом подход главы советника по национальной безопасности Салливана, а он тут наиболее влиятельное лицо, в целом отрицательный. С другой, очень много времени заняло разрешение ограниченное, которое принято вот сейчас, которое снято сейчас, я имею в виду запрет. Очень сколько мы видим, ну я не говорю про сути больше двух лет. И еще один момент, как мы часто видим разного рода сдвиги при принятии решений э, руководством Соединенных Штатов и европейских стран, Происходят, когда случается что-то плохое на фронте. В 2022 году на фронте или вообще? Э, Буча стала стимулом такого рода к поставкам вооружений. Удары по украинской инфраструктуре, агрессивные, активные, стали стимулом для посорешения о поставке. Патриот, с которым задерживались. Сейчас разрешение было дано только, когда украин... э, россияне неожиданно захватили кусочек Харьковской области. Хотелось бы надеяться, чтобы правильные решения не были следствием вот такого рода событий. Но, как мы видим, они иногда принимаются, но иногда это берет долгое время. Что тут сказать? Прогнозировать невозможно, но важнейший шаг и важнейший барьер уже преодолен. Как мы видим, вот такая лоббистская работа и давление работают, приносят плоды. Это берет время. Возможно, недалек тот час, подчеркиваю, возможно, но отнюдь не считаю это таким вот прогнозируемым с большой вероятностью, что недалек тот час, когда ограничения снимут еще больше, и, например, те же аэродромы выйдут из разряда там.